О Пресвятая Владычице, Пречистая Дева Богородице, Господа Бога моего Иисуса Христа Мати, припадаю и молю Тися, яко Матери Царевой, предначиная к Тебе недостойное мое сие моление, ежеприемший, о Мати Царя Небеси и Земли, принеси к Царю Царствующему всех Господу, Сыну Твоему и Богу, и прощение всем согрешениям моим спроси, житию моему подачи исправления и на кончине от воздушных врагов немятежное пришествие, царствие божественное вход отверстий с ходатайствами, и там райские пищи наслаждения, горнего оного града, вышнего прекрасного Иерусалима веселья и неизреченных того красот, светлости же тресиянного троичного света и сладкого гласа ангельских пений наслаждайтесь, лия же славы и радости наследниками, и святым всем сопричастника сотвори, вся бы можешь, яко Мати Царя Всемогущего, и ныне уба, и зрядня же в час сей, услыши мя всемилостивая Владычице, предстоящая Ти, вон ми, Госпоже Царице, молебное пение приносящую Тисице. Взбранни воеводе победительная, яко избавшись от злых, благодарственная, восписуем Ти раби Твоей Богородице, но яко имущая державу непобедимую от всяких нас бед свободи дозовем Ти, радуйся, невесту неневестная. Радуйся, невесту неневестная. Ангел предстатель с небесе послан бы срещи Богородицы, радуйся. И со бесплотным глазом воплощаем Отя зря Господи ужасавшися и стоящий завы к ней таковая. Радуйся, ею же радость воссияет, радуйся, ею же клятва исчезнет, радуйся падшего Адама воззвание, радуйся слез явенных избавление, радуйся высоту неудобо восходимое человеческими помыслы, радуйся глубину неудобо зримое и ангельски мочимо, радуйся, яко еси царево седалище, радуйся, яко носишь и носящего вся, радуйся звездой являющее солнце, радуйся, утроба божественного воплощения, радуйся, ей уже обновляется тварь, радуйся, ей уже поклоняемся Творцу, радуйся, невесто, не невестная. Радуйся, невесто, не невестная. Видящий святая себе в чистоте, глаголит Гаврилу дерзостно, преславное Твоего глаза неудобоприятельно души моей является, без семенного обозначать и Рождество, как углаголишь и зовы. Аллилуйя! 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 Разум недоразумеваемый, разумейте, Дева ищущий, возопик служащему, избаку чисту сыну, как у есть, родитеся мощь рцими. К ней же он речи со страхом, обаче завысице. Радуйся совета неизреченного таиннице, радуйся молчания просящих веру, радуйся чудес Христовых началу, радуйся велению Его главизну, радуйся лестнице небесная, ей же сниди Бог, радуйся мости, приводя сущих от земли на небо, радуйся ангелов, многославущее чудо, радуйся бесов, многоплачевное поражение, радуйся, свет неизреченно родившая, радуйся, ей же, как у нее единого же научившая, радуйся, премудрых превосходящая разум, радуйся, верных озаряющая смыслы, радуйся, невесту, не невестная. Радуйся, невесту, не невестная. Сила Вышнего осени тогда к зачатию браку неискусную, и благоплодное то я ложесна, яко село пока за сладкое, всем хотящим жать и спасение, внегда петь и сице. Аллилуйя! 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 Имущий богоприятную деву утробу, востечеку или совете, младенец же оная, аби познав сия целование, радовавшися, и играть мне как песнь его пияшек Богородице. Радуйся, отрасли неувядаемые разго, радуйся, плода бессмертного стяжания, радуйся, делателя, делающая человеколюбца,
радуйся, Садителя жизни нашей, росшая, радуйся, нива растящая, многоплодие щедрот, радуйся, тропе заносящая обилие очищений, радуйся, яко рай пищный процветаешь, радуйся, яко пристанище душам готовишь, радуйся, приятные молитвы кадило, радуйся, всего мира очищение, радуйся, Божие, ко смертным благоволение, радуйся, смертных Богу дерзновение, радуйся, невесто, не невестная, радуйся, невесто, не невестная. Бурю внутрь имей, помышлений сомнительных, целомудренный Иосиф, смятейся, к тебе зря не брачней, и брака украдованную, помышляя непорочная, увидев же твое зачатие, Духа Свято рече, аллилуйя, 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 аллилуйя. Слышишь о пастыре ангелов, поющих плотское Христово пришествие, и текши, яко к пастырю, видят сего, яко агнца непорочного чреве Марии не упасшася, юже поющий реша. Радуйся, агнца и пастыря мати, радуйся, дворе словесных овец, радуйся, невидимых врагов мучения, радуйся, райских дверей отверзения, радуйся, яко небесное с радуйся земным, радуйся, яко земная с ликовствует небесным, радуйся, апостолов немолчная уста, радуйся, страстотерпцев непобедимая дерзости, радуйся, твердое вероутверждение, радуйся, светлая благодать и познание, радуйся, ей уже обнажися ад, радуйся, ей уже облекохомся славою, радуйся, невесто, не невестная, радуйся, невесто, не невестная. Боготечную звезду узревшего святое, последовавши зари, и яко светильник держащую, то испытаху крепкого царя, и достигши непостижимого, возрадовавшися ему пьюще, аллилуйя, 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 аллилуйя. Видиша отрацы халдейсти на руку девичью, создавшего руками человеки, и владыка, разумевающий его, ащий раби прият зрак, подчашася дарми послужите ему и возопите благословенней. Радуйся, звезды незаходимые мати, радуйся, заре таинственного дне, радуйся, прелести печь угасившая, радуйся, троицы таинники просвещающая, радуйся, мучителя бесчеловечного, изметающая от начальства, радуйся, Господа человеколюбца, показавшая Христа, радуйся, варварского, избавляющая служения, радуйся, тьмение, изымающая дел, радуйся, огня поклонения угасившая, радуйся, пламени страстей изменяющая, радуйся, верных наставницы целомудрия, радуйся, всех родов веселье, радуйся, невесто, не невестная, радуйся, невесто, не невестная. Проповедницы богоносней, бывшего лсви, возвратившийся в Вавилон, скончавши твое пророчество и проповедавши тебя Христа всем, оставивши Ирода, якобуя словяща, не ведуща пети, аллилуйя, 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 аллилуйя. Воссиявы во Египте просвещение истины, отгналась и лжи тьму, и дали бо его спаси, не терпящий твоей я крепости подоша, сих же избавшиеся в опияху к Богородице. Радуйся, исправление человеков, радуйся, ниспадение бесов, радуйся, прелести державу поправшая, радуйся, идольскую лесть обличившая, радуйся, море потопившее фараона мысленного, радуйся, каменю напоивший жаждущие жизни, радуйся, огненной столпе, наставляя сущие во тьме, радуйся, по крови мир решивший облако, радуйся, пищи манны приемницы, радуйся, сладости святые служительницы, радуйся, земли обетования, радуйся, из нее же течет мед и млеко, радуйся, невесто, не невестная, радуйся, невесто, не невестная.
хотящую Симеону от нынешнего века представитеся прелестного, вдался и сие ко младенец тому, напознался и сие ему и Бог совершенный, тем же удивися твоей неизреченней премудрости зовы. Аллилуйя! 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 Новую показатвар явлся зиждитель нам от него бывшим, из бессеменной прозяб утробы и сохранив ю, яко же бенетлену, да чудо видящего споим ю опиюще. Радуйся, цвете нетления, радуйся, венче воздержания, радуйся, воскресение образа блистающая, радуйся, ангельское житие являющая, радуйся, древо светлоплодовитое, от него же питаются верни, радуйся, древо благосеннолиственное, им же покрываются мнози, радуйся, во чреве носящее избавителя плененным, радуйся, росшее наставника заблудшим, радуйся, судьи праведного умоления, радуйся многих согрешений и прощения, радуйся, одежда ноги и дерзновения, радуйся, любовь всякое желание побеждающая, радуйся, невеста, не невестная, радуйся, невеста, не невестная. Странное Рождество видевши, устранимся мира, умно небеса приложи, сего бы ради высокий Бог на земле явися смиренный человек, хотя привлещи к высоте тому вопиющая. Аллилуйя! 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 Весть бе в нижних и вышних никак уже отступи не описанное слово, снисхождение бы божественное, неприхождение же местное бысть, и Рождество от Девы богоприятное, слышащие сия. Радуйся, Бога невместимого вместилище, радуйся, честного таинства двери, радуйся, неверных сумнительное слышание, радуйся, верных известное похвало, радуйся, колесница пресвятая сущего на херувимих, радуйся, селение преславное сущего на серафимих, радуйся, противное в тожде собравшая, радуйся, девство и Рождество сочетавшая, радуйся, ею же разрешися преступление, радуйся, ею же отверзися рай, радуйся, ключу Царствия Христова, радуйся, надежда благ вечных, радуйся, невеста, не невестная, радуйся, невеста, не невестная. Всякое естество ангельское, удивися великому твоего вочеловечения делу, неприступного бо, яко Бога зряще всем преступного человека, нам убос пребывающая, слышаща же от всех. Аллилуйя! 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 Витие многовещанные, яко рыбы безгласные, видимо тебе, Богородице, недоумевают Бог глаголоти, еже какое дело пребываешь, и родить возмогла еси, мы же таинству удивящееся верного пьем. Радуйся, премудрости Божие приятелище, радуйся, промышление Его сокровище, радуйся, любомудрая, немудрая являющая, радуйся, хитрословесная, бессловесная, обличающая, радуйся, яко обуяша люди и взыскатели, радуйся, яко ведоша баснотворцы, радуйся, афинейское плетение растерзающая, радуйся, рыбарские мрежи исполняющая, радуйся, из глубины неведения излучающая, радуйся, многим в разуме просвещающая, радуйся, кораблю хотящих спастися, радуйся, пристанище житейских плаваний, радуйся, невеста, не невестная, радуйся, невеста, не невестная. Спасти хотя мир, и же всех украситель к сему сама обетован прииде, и пастырь сый, яко Бог нас ради явися по нам человек, подобным бо подобное призвав, яко Бог слышит. Аллилуйя! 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 Стенаяся девам, Богородица Деву, и всем к тебе прибегающим,
ибо небеса и земли Творец устрою тебя пречистая, вселься во утробе Твоей, и вся приглашать и Тебе научив. Радуйся, столпе девства, радуйся, дверь спасения, радуйся, начальнице мысленного наздания, радуйся, подательнице божественные благости, радуйся, Ты, ибо обновилась и зачатая студно, радуйся, Ты, ибо наказалась и окраденная умом, радуйся, тлителя смыслов упражняющая, радуйся, сеятеля чистоты рожшая, радуйся, чертоже бессеменного уневещения, радуйся, верных Господи весочитавшая, радуйся, добрым владопитательнице девам, радуйся, невестокрасительнице душ святых, радуйся, невесто, не невестная. Радуйся, невесто, не невестная. Пение всякое побеждается, спростретися чащееся ко множеству многих щедрот Твоих, равночисленные, ибо песка песни аще приносим Ти, Царю Святый, ничтоже совершаем достойно, и ожидал еси нам Тебе вопиющим. Аллилуйя! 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 Святоприемную свящу сущим, во тьме явшуюся зрим святую Деву, невещественный, ибо вжигающий огонь, наставляет к разуму божественному вся, зарею ум просвещающая, званием же почитаемое сими. Радуйся, луче умного солнца, радуйся, светило незаходимого света, радуйся, молнии души просвещающая, радуйся, яко гром враги устрашающая, радуйся, яко многоцветлое усеиваешь и просвещение, радуйся, яко многотекущую источаешь реку, радуйся, купели живописующая образ, радуйся, греховную отъемлющая скверну, радуйся, бани омывающая совесть, радуйся, чаши черплющая радость, радуйся, обоняние Христова благоухания, радуйся, животе тайного веселья, радуйся, невесто, не невестная. Радуйся, невесто, не невестная. Благодать дать и восхотев долгов древних всех долгов решитель человеком, прииди собою к отшедшим такой благодати, и раздрав рукописание, слышит от всех сице. Аллилуйя! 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 Поющее Твое Рождество, хвалим Тебя все, яко одушевленный храм Богородицы, в Твоей бо вселився утробе, содержай вся рукою Господь, освети, прослави, научи вопить Тебе всех. Радуйся, селение Бога и Слова, радуйся, святая святых большая, радуйся, ковчеже позлощенный духом, радуйся, сокровище живота неистощимое, радуйся, честные венчи царей благочестивых, радуйся, честная похвалу иерею благоговейных, радуйся, церкви непоколебимой столпе, радуйся, царствие нерушимое стено, радуйся, ей уже воздвижутся победы, радуйся, ей уже не спадают врази, радуйся, тело моего врачевание, радуйся, души моей я спасение, радуйся, невесто, не невестная. Радуйся, невесто, не невестная. О, всепетая Мати, рождшая всех святых святейшее Слово, нынешнее приемши приношение от всякие избави напасти всех, и будущее изми муки Тебе вопиющих. Аллилуйя! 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 О, всепетая Мати, рождшая всех святых святейшее Слово, нынешнее приемши приношение от всякие избави напасти всех, и будущее изми муки Тебе вопиющих. Аллилуйя! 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 О, всепетая Мати, рождшая всех святых святейшее Слово, нынешнее приемши приношение от всякие избави напасти всех, и будущее изми муки Тебе вопиющих. Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя!
Ангел-предстатель с небесе послан быстрящий, Богородица, радуйся. И со бесплотным глазом воплощаемо тя зря Господи ужасашися, и стояше завы к ней таковая. Радуйся, ей уже радость воссияет, радуйся, ей уже клятва исчезнет. Радуйся, падшего Адамова звание, радуйся, след зъявенных избавление. Радуйся, высоту неудобо восходимо человеческими помыслы, радуйся, глубино неудобозримо и ангельским очима. Радуйся, яко еси царево седалище, радуйся, яко носишь и носящего вся. Радуйся, звездо являющее солнце, радуйся, утроба божественного воплощения. Радуйся, ей уже обновляется тварь, радуйся, ей уже поклоняемся Творцу. Радуйся, невесто, не невестная. Радуйся, невесто, не невестная. Взбранней воеводе победительная, яко избавшися от злых, благодарственная, восписуем ти раби твоей Богородице. Но яко имущая державу непобедимую, от всяких нас бед свободи, да зовем ти. Радуйся, невесто, не невестная. Радуйся, невесто, не невестная. Прими все благомощное, пречистое, госпожи владычице, богородительнице, сия честные дары, тебе едини прикладные, от нас, недостойных рабов твоих, от всех родов избранная, всех тварей небесных и земных высшая явшаяся. Понеже бы тебе ради быть Господь сил с нами, и тобою Сына Божия по знахам, и сподобихомся святого тела Его и пречистой крови Его. Тем же блаженной си вроде родов, Богоблаженная, Херувимов светлейший и Серафимов честнейший сущая. И ныне всепетая Пресвятая Богородица, не престай молящаяся о нас, недостойных рабех Твоих, еже избавитеся нам от всякого совета лукавого и от всякого обстояния, и сохранитеся нам неврежденным от всякого ядовитого прилога дьявольского. Но даже до конца молитвами Твоими несужденных нас соблюди, яко да Твоим заступлением и помощью спасаемы. Славу, хвалу, благодарение и поклонение за вся в Троице единому Богу и всех Создателей высылаем, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.